Жила-была лиса во старом лесочке. И любила она кур воровать у местных крестьян. А местные крестьяне любили палкой бить лису. Так и сложилась у них нелюбовь взаимная. Но лисе, бедной, хотелось кушать. И она продолжала воровать кур у крестьян. Увидала одна женщина, как лису палкой бьют. И запечалилась. И решила... Пойду я в лес и найду лису. Заберу домой ее. А людям скажу, что моя внучка из города вернулась. Ведь я одинокая. Мне нужен друг. Союзник. Где же его найти в наши времена? Так и жили вдвоем. Бабушка и ее внучка, лисичка. И все ее называли. Кликали. Пульхерия. Сестричка-лисичка. Хитрая девица. В курятник любит ходить. Курочек поглаживать.